Тема наша прошлого понедельника я учил о том, как поднимать лидеров из 12 наших. Да? Сегодня будет другая тема. Как набирать второй, третий уровни, как помочь состояться не только своим 12 непосредственным, но как помочь состояться те, которые второй уровень, третий уровень и так далее. Хочу говорить, что есть 4 уровня лидера. Я это говорю пасторам, и я думаю, я еще его нам говорю, это нам нужно. Есть 4 уровня, разные уровни. Один уровень меньше второй, первый уровень меньше второй уровень меньше, чем третьего, третий уровень меньше четвертого. Вот, допустим, я лидер, да? У кого-то есть проблема бронхита или легких. Если у вас проблема в легких и бронхит и так далее в этом районе, ложите руку на себя. Мы запрещаем эти проблемы в легких. И я повелеваю этим легким очиститься во имя Иисуса, дух туберкулеза. Искореняю тебя из этих людей. Всякие кашли повелеваю прекратиться во имя Иисуса. Будьте исцелены и здоровы. Имя Иисуса Христа. Поджелудочной. Будьте исцелены во имя Иисуса. Жёчный пузырь. Исцеляйся сейчас во имя Иисуса Христа. Аминь. Итак, если вы посмотрите на меня сейчас, да? Посмотрите на другого пастора, и на другого пастора, и на другого пастора. Очень тяжело. И если мы, допустим, имеем одинаковые, допустим, просто пастор. Допустим, окей, не на меня, допустим. Давайте 4 пастора, подойдите сюда, пожалуйста. Мужчины. Бегом, выше. Атлетичный надо быть, ребята. Вы такие здоровые, надо и подвижные быть. Так, только не спрашивай, там надо, чтобы тебя видели тоже. Тесни его сюда, да. Вот, нормально. Если мы видим 4 пастора наши, да? Лучше не меня, вот они лучше, хорошие идеальные. Как знать, на каком уровне находится этот пастор? На каком уровне он находится, на каком уровне он находится, на каком уровне он находится? И как знать вообще, кто из них лучше? Как оценивать? Как тестировать? И как знать, кто из них выше кого? Вот они все лидеры, за них идут, они ведут людей. Но как знать, кто из них настоящий лидер? Кто из них находится на первом уровне, кто из них на втором, кто на третьем, кто на четвертом. Как знать его, он лидер, они все лидер, у кого из них больше потенциал вести людей. Кто из них более эффективный как лидер. Что он делает? Мы понимаем, что лидер, или быть лидером, это иметь влияние и повести людей какой-то цели и задачи. И у них все есть влияние. И они все ведут людей к какой-то целям. И у них все есть результаты. Но я говорю, что есть 4 уровня лидерства. И лидеры. Значит, как же понять, кто из них выше? Кто на первом, который есть самым низким, кто на втором, кто на третьем, и кто на самом четвертом, на самом выше. Как знать? Это я хочу вас учить сегодня. И хочу вас ободрить и учить, чтобы вы не просто были лидером на первом уровне. Мое желание сердца моего, чтобы вы, друзья мои, могли стать самым качественным лидером, самым эффективным лидером, чтобы вы стали лидером на 4 уровне. 4 категории. Это как водители, да? Есть один первой категории, второй, третий, 4 категории, да? Первая категория не может справиться с 4 категорией задачи машины. Вот так же здесь. Вот категории, как же, вот я хочу, и моя мечта, чтобы мы с вами стали лидерами такими 4 категории все-таки. Что я заметил в моем общении с пасторами, и мое общение, и мое наблюдение за нашими церквями.
нашими людьми. Я вижу, что быть лидером первой категории нет проблем для нас. У нас таких лидеров в нашей церкви, по крайней мере, 2 или 3 тысячи. Только в Киевской церкви. 3 тысячи лидеров, которые имеют людей, которые ведут за собой людей, за которыми идут люди. Но вот второго уровня лидера у нас в нашей церкви, если 3 тысячи первого уровня лидера, то второй уровень лидера, по второй категории лидеров у нас, скажем, оно будет меньше до 100, к сожалению. Ну, скажем, 100, не больше 100 в нашей церкви, включая пасторов, включая все. Это уже беда. Но третий уровень лидера – десятки. 4 уровня ни одного еще не знаю. Ну, может быть, 2, 3, 4, 5. Ну, может быть, 2. 4 уровня категории лидеров. Значит, это включая пасторов, то, что я говорю. Наша проблема. А моя задача вас все, хотя бы половину из вас, сделать 4 категории. Однако, чтобы вы могли вообще стать или первым, или вторым категорией лидером, нам надо искоренить нашу с вами самую острую хроническую болезнь. В нашей церкви и у нас, все как члены церкви, и лидеры особенно, есть проблема, которую я называю хроническая болезнь Посольства Божия. В чем она заключается? Пишите его или запомните, как-то надо запомнить. И эта болезнь, надо, чтобы мы с вами убедились в том, что эта болезнь, мы победили ее во мне, в себе. Что я искоренил, чтобы каждый имел свидетельство, что эту болезнь я искоренил из себя, из своей жизни. Я больше не болею этой болезнью. Но чтобы знать, если вы еще болеете этой болезнью или нет, надо сначала знать, в чем же эта болезнь и что это такое, в чем она заключается. Эта болезнь очень простая. Она заключается в том, что мы с вами, ребята, много слушаем и принимаем слово, но от слова до дела у нас большое расстояние, иногда даже никогда не доходит. И это болезнь в том, что мы много слушаем, много принимаем. И наша болезнь в том, что мы стали не наркоманами, а словоманами. Мы любим слушать новые учения. Мы любим слушать новые откровения пастора. Мы любим что-то еще, но мы это превратили это стало как допинг для нас. Допинг, который дает нам хорошее ощущение, который поднимает наше настроение. Вот и в этом и есть эта болезнь. И мы уже принимаем знания ради знания, но не ради дела. Но знаете, что знание не для и не ради знания она должна быть. А ради чего? Ради дела. Ради дела. Из-за дела нам даются знания. Но мы только конспектируем. Даже экзамены сдавать, это даже тоже уже проблема. Потому что мы никогда не возвращаемся к этим конспектам. А тем более практиковать и проходить через эти конспекты, чтобы упражнять их, просто никогда. Вот эта болезнь у тебя еще завтра будет она или нет, от тебя только зависит. От меня ничего не зависит. Я свое дело делаю. Только я говорю, ободряю, но каждый человек решает для себя. Вот для меня, я бы вам сказал, если вы хотите знать одно, все спрашивают. Джон Максвелл был, да? И он задал первый вопрос, еще машинами были с аэропорта и его команды. Они задают вопрос Андрею, который со мной ездит с аэропорта. Расскажите, в чем заключается тайна и секрет пастора Сандея? Почему он такой успешный? В Америке мы его слышали, о нем везде, но почему у него везде получается? Никто не знает. Кто-то говорит, потому что пастор откровение, кто-то говорит, пастор молится, кто-то говорит, пастор что-то делает, а я вам скажу в чем. Там, я уже его много раз повторял,
Но мало кто даже на него обращал внимание. В чем секрет пастора Санте? И мало кто даже мог бы догадываться, что в этом безобидном деле она заключается. В чем же? И это секрет также есть секрет всякого успешного, кого вы найдете на земле человека. Секрет это заключается вот в чем. Что я такой, вы знаете, что я фанат вообще-то по натуре, да? То есть по хорошему смысле. То есть я человек, посвящение. Кто такой фанат? Он посвящен своему делу, головой, ногой до крыши, да? Вот я такой человек. И из-за этого, или благодаря этому, я для себя, когда я только что покаялся, и год, где-то в течение года, первый год моего покаяния, я принял для себя решение. И я сказал, я заметил просто, что у меня начала быть такая же болезнь, что я получаю много проповедей, я все пишу, а потом я обнаруживаю, слушай, я где-то уже слышал, я не практиковал. И я принял для себя решение. Если я услышу какую-то проповедь, раз, сделаю все возможное и невозможное, я должен его практиковать. Поэтому, когда я пишу проповедь, я тут же пишу, какие мои действия. А что я должен делать на этой неделе, на следующей неделе. Что я должен... Допустим, если я слышу, что... Однажды я слышал, просто читал его даже в книге, что один человек говорит, что Бог его призвал, и когда у него были проблемы, он уединился на 3 дня. И потом Божье чудеса начало. Я говорю, есть такое понятие уединения, я никогда не слышал. Говорю, класс! Я его буду исполнять. Но я буду не только 3 дня, я буду хотя бы 2 раза делать. А потом я читал какую-то книгу, где один проповедник говорит, есть пастыря, которые даже сейчас не молятся в день. Хотя бы сейчас надо молиться в день. Я говорю, как это сейчас? Я говорю, все, значит, я понял. Значит, я буду 2 часа в день. То есть, если я слушаю какую-то проповедь до сегодняшнего дня, я же уже не последний человек, да? Я уже имею определенный успех, да, как бы. До сих пор, до завтра. Когда я слушаю какую-то проповедь, я студент изъятный. Я отъявленный студент. Я слышу, я понимаю, что, окей, все. И поэтому что получается, что иногда, когда уже, допустим, когда Майлз Монро сюда приезжал, да, и я понял, что, слушай, этот человек молодец, глубокий, у него можно учиться. Как я погнался за эту тему, я настолько его развил, причем не только для себя, и вас тоже учил, что когда он уже приехал 2-й раз и 3-й раз, и даже не только, что мне уже не интересно, даже вам уже не интересно. Кто-нибудь заметил это? Потому что это уже повтор. То есть для нас мы уже это перегнали. За этот год, пока его не было, то, что он за 30 лет, мы уже вам перенакормили это дело. Вот я такой. Я говорю, вы думаете, что я много знаю, да? Но на самом деле я очень мало чего знаю. Но я мало того, что я знаю, я из последний сок из него выживаю. Вы понимаете меня? Вы не понимаете. Выжимаю и зажимаю, и я использую полностью. И это мне всегда бывает что-то непонятное. Потому что я вот такой. И такое впечатление у меня, что все остальные люди, по крайней мере у нас в церкви, противоположные. Вот одного я встретил, который похож на меня. За всю историю 10 лет нашей церкви. Я назову его имя. Но это благодаря тому, что они были в другой церкви раньше, и они смогли сравнивать. И из-за этого они пошли вот так, решили взять все. Это Биндеры, были такие парни, ребята у нас, да. Вы помните, да? Юрий и Таня Биндеры. Вот они в этом плане были похожи. Кто их знает, то знает, что они старательные ребята. Вот что-то в этом, где-то они, смея это взяли точно, 100%.
И я думал, чего это не хватает? Если только проходить через того, то, что я... Не то, что даже все. Возьмите только всего лишь 10% того, что я учил. Который я говорю все время. Всего лишь 10%. Исполни его. Ты уже гигант. 100%. Поэтому, чтобы состояться как лидер даже первого уровня, несмотря уже на второго, на третьего, на четвертого, вам надо избавиться от этой болезни. Кто-нибудь принимает решение от этой болезни, избавляться или нет? Не, серьезно. Честно. Хотите избавиться от этой болезни? Но в этом я уже не помогу. Даже я уже не могу. Даже Бог не поможет. Надо, чтобы мы сами приняли решение и занимались. Окей. 4 категории лидера. Первая категория, я говорю, у нас 3000 есть на этом уровне. Но на втором всего лишь 100. Так, хотя бы 3000, ну пускай будет 1000 уже. Ну, разница, ну, не настолько же, как на 3000 раз разница, 2000 раз разница. А разница хотя бы на 1000. Или хотя бы на 100, или что-то 100%. Ну, короче, первый, лидер первого уровня. Это тот человек, который, считайте мне там, возьмите Библию и возьмите микрофон и считайте 2 Тимофею, 2 глава, 2 стих. Читай, пастор. «И что слышал от меня при многих свидетелях, то передай верным людям, которые были бы способны и других научить». Еще раз. «И что слышал от меня при многих свидетелях, то передай верным людям, которые были бы способны и других научить». Здесь Павел учит Тимофею, чтобы он стал таким лидером, о котором я вам говорю. Причем, чтобы он стал лидером не первой категории или первого уровня, но чтобы он стал лидером какой категории? Четвертого. Откуда мы это знаем? Он говорил, допустим, я Павел, я говорю, Тимофей, читай. Тимофей. «И что слышал от меня при Ты многих что-то свидетелях, слышал от меня, вот ты один Тимофей. то Да? передай верным людям, Передай верному человеку, которые были бы способны и других научить». ну передал так, что... Ты стань перед него, а то он еще тебе еще даст один раз. Он говорит, ты, Тимофей, то, что слышал от тебя, передал кому? Верным людям. Верному человеку. Слушайте сюда. Хорошо, верному человеку и... Которые были бы способны и других научить. Которые были способны, он должен быть способен, быть верным, быть способен других научить. Причем не одного научить, других. Значит, других, хотя бы 2. Это минимум как 2. Кто-нибудь еще. Подойдите кто-нибудь еще сюда. Других научить. И там передай верным людям, опять Верным множественном людям, числе. опять множественное число. То есть как минимум, Бог, Тимофей должен стать лидером, который будет иметь цепочку. Цепочка хотя бы 4 поколения цепочки. То есть Тимофей получил от меня, он слышал от меня, и он должен с одного его, то, что он у меня слышал, от него должно произойти 4 поколения. То есть это одни люди такие, одно поколение, это вместе с этим может быть 100 будет, может быть 1000, может быть 2000, это одно поколение, может быть здесь тоже 100 или 2000, может быть здесь тоже 100 или 2000, но поколение, целое поколение. О чем речь идет? Спасибо. Оставайтесь пока. Станьте, как вы стали раньше. Теперь слушайте еще раз. Первая категория лидера.
кто он такой? Этот лидер, который сам по себе уже обучен, научен и сам может выполнить определенную работу. Лидер – это человек, который сам может что-то делать, выполнить работу, имеет влияние, и за ним идут люди. Это лидер, потому что если за тобой не идут люди, никто за тобой не следует, ты не умеешь ничего делать, ты никакой, ты ноль, ты не лидер, ты никакой вообще. Но лидер – это уже успех. Он уже может кое-что делать. И благодаря этому, то, что он может делать, за него люди идут, его уважают. Он лидер, как многие из вас, да? Он может что-то делать. Допустим, я пастор, и мне удалось из него сделать пастора. Он тоже пастор, как минимум. У него есть люди под ним, он учит людей, и за ним люди идут. Это, то есть я в этом плане, если я на этом остановился, если он тоже на этом остановился, если он на этом остановился, то он только учит людей, люди за ним идут, значит он находится, он уже сам стал лидером на первом уровне. А я, получается, я уже лидер второго уровня, потому что я сам пастор, могу учить людей, но не только могу учить людей, чтобы они следовали за мной, но один из тех, которые следовали за мной, уже состоялся сам. И не просто следовал за мной и стал членом церкви. Он только член, он член. Но он не просто член теперь, он стал от члена, сам стал лидером и сам стал пастор. Значит, я уже перешел, не просто лидер первого уровня, первой категории, я уже какой категории? Второй категории. Но почему он еще первой категории? Он первой категории, потому что он пастор, и за ним идут люди, но никто из тех, которые идут за ним, не стал пастор, как он. Никто из тех, которые идут за ним, не может делать то, что он может делать. Они просто идут за ним, он просто имеет влияние, просто за ним идут, он имеет авторитет, он сам пастор, но он единственный пастор. Никто из этих людей, из тех, которые его окружают, не стал такой, как он. То есть, чтобы стать лидером, надо просто иметь влияние. Чтобы люди за тебя шли. Но первого уровня. Но чтобы стать лидером второго уровня, недостаточно, чтобы только за тобой люди шли. Или чтобы ты просто был лидером, который влияет на людей. Но кроме того, что ты влияешь на людей, у тебя еще есть, напишите себе, способность сделать из этих, которые за тобой идут, из тех, которые за тобой следуют, из твоих последователей, у тебя есть, ты сумел из них делать, чтобы они смогли стать такие, как ты, как минимум. То есть ты из них сделать такого же учителя, такого же влиятельного лидера и пастора, как ты сам. Вот это сделал тебя второй категории лидера. Вы понимаете меня, да? То есть лидер второй категории сам, конечно, знает, как проповедовать, сам знает, как вести людей, но не только сам знает, как все это делать сам, но он еще научил других людей сделать точно то, что он все имеет делать. Вот теперь в общем наша проблема, друзья. У нас, мы говорим, наберите группу 12, или, по крайней мере, будьте лидером. И в нашей церкви 3000 человек находятся на этом уровне, где он. То есть за ними идут люди. Они лидеры, они рассказывают этим лидерам каждую неделю или каждые 2 недели, сколько они собираются. Но никто их, которые слушают их, 6 человек, 2 человека, 5 человек, 10 человек, и они не в состоянии самим стать лидерами, как он сам лидер домашней группы. Они просто за ним ходят, его любят, за ним ходят, его уважают, он добрый, но он не способен их взращивать, чтобы они смогли сделать то, что он сам может делать. Лидер второго уровня, что его отличает от лидера первого уровня, в том, что лидер первого уровня может сам выполнить задачу, может сам влиять на людей.
может сам хорошо все делать, проповедовать хорошо, молиться за людей хорошо, все умеет делать хорошо. Но лидер второго уровня сам умеет все делать хорошо, проповедует хорошо, влияет на людей хорошо, за ним люди тоже идут. Но в отличие от этого, у него еще и дар вкладывать в людей и работать с людьми, и воодушевлять людей так, чтобы они могли делать то, что он сам делает. Понятно или непонятно? Это лидер. Если теперь он берет другого человека, да, и из него он сделал так, что это его аудитория раньше. Из этой аудитории один из них уже стал тот же пастор, как он. Значит, он стал лидером второго уровня. А я стал лидером кого? Третьего уровня. Значит, я смог как-то с ним работать и над ним работать. То есть лидер третьего уровня – это тот, который может не только сам проповедовать, сам вести людей, но который может людей сделать так, чтобы они смогли стать такой, как он, и еще уметь с ними работать так, чтобы они, которые слушали его, которые стали такой, как он, чтобы они были способны и других научить так, чтобы те, которые над ними, под ними, смогли учить и взращивать других лидеров. Непонятно вам? Есть первый лидер первого уровня, он имеет влияние, он умеет делать работу, но лидер второго уровня, тот первый уровень сумел его сделать так, кто его слушает, чтобы они смогли не только за ним идти, но чтобы они могли делать то, что он умеет делать. Но если он теперь научит этого человека не просто делать то, что он у меня видит делать, если у меня получится научить его, чтобы он теперь в свою очередь научил своих, чтобы они не просто делали то, что он делает, не просто повторили или состоялись, как он состоялся, а чтобы их научить тоже других поднимать. Тогда это уже становится лидер третьего уровня. Но, допустим, я уже лидер третьего уровня. Представьте себе, что мне удалось его воспитать. Он стал такой, как я. Он же пастор. Он учит людей. Хорошо. Но не только люди за ним идут. Не только он учит людей. А еще его ученики сами могут учить, как и он учит людей. И могут проповедовать, и иметь влияние, как он влияет. Но если мне еще удастся не только на него влиять, чтобы он воспитывал другого, но если еще удастся мне на него с ним так работать, и с ним работать, чтобы еще он не только был состоятельный как пастор, но чтобы он как пастор помог другому состояться, тогда я самый высокий. То есть каждый лидер должен создавать, из него должно выйти 4 поколения. 4 поколения, как минимум, как прежде чем мы могли сказать, он состоялся как лидер. Вы понимаете меня? Я одно поколение, второе, третье, четвертое поколение. Вы понимаете меня или нет? То есть если он лидер четвертого поколения, его категории, значит за ним посмотрите, сколько поколений людей за ними идут. Вот, теперь станьте, как вы стали раньше, горизонтально. Теперь, как нам знать, вроде бы они все лидеры, как нам теперь понять, кто из них лучший лидер? Как нам понять, кто из них более одарованный лидер? Надо знать, сколько у него категорий, не просто сколько количества людей, потому что это разница. Допустим, у этого 1000 человек в церкви, а у этого 200 человек в церкви. Но на самом деле эти 1000 человек у него в церкви всего лишь толпа. Ну, люди, которые приходят на служение, народ, прихожанин. А у этого есть пастыря одного уровня, пастыря второго уровня или лидеры одного уровня, лидеры второго уровня. То кто из них более успешный? Не он, а он. Вы понимаете меня, да? А, допустим, у этого вообще он только имеет 12 человек. И его 12 даже не способны набрать другой 12.
Он никакой не лидер. Он всего лишь лидер первого уровня. А если его, второй, его 12, не в состоянии набрать 12, значит он только и кормит, значит он лидер первого уровня. Но если он имеет свои 12, а его 12 набрали свои тоже 12, значит 144 под ним, тогда он состоялся как лидер второго уровня. Вы понимаете меня или нет? Теперь задайте вопрос. Как водители, вождение, да? Права на вождение первой категории, второй категории, третьей категории, четвертой. Вот. Вы лидер какой категории теперь? Вот. Хороший вопрос, да? Кто-то засмеялся. Хорошо. Вот мы можем сами себе теперь ценить. Вот, теперь послушайте меня, друзья. Слушайте сюда. Моя задача сегодня, чтобы сделать нас не сосредоточиться больше, не зацикливаться больше, только на вот то, что мы видим сейчас. Мы очень зачастую тормозимся на вот видимое. И только с этим возимся, и потом мы теряем их потом. Но надо научиться так работать, те пункты, которые я вам дал в прошлой неделе, да? На прошлой понедельник. И прилагать и на эти, чтобы они научить их воспитывать следующее. И научить до четвертого поколения, чтобы они воспитывали и строить цепочку. Поколение. Мы должны воспитывать не 12, а поколение, 4 поколения, как минимум. Пишите это себе, это задача. Как это делать? Спасибо вам большое. Теперь быстренько, до того, как мы закончим. Как это делать практически? Ну как это делать? Пункты. Первый. Я должен обязательно знать те, которые вокруг меня, мои первые 12, я должен знать. И должен знать их силы, преимущества, какие сильные стороны, и также проникнуть в них и понять, какие же у них слабые стороны, какие у них. И начинать ободрять их, следующий пункт, начинать ободрять и вдохновлять их, чтобы они уже сейчас начали использовать их сильные стороны, чтобы вкладывать это в их уже. Я должен ободрять их, работать над их сильные стороны, чтобы они эти сильные стороны вкладывали в их учениках уже. То есть, с одной стороны, я вдохновляю их, толкаю их, чтобы они сами видели свои сильные стороны, чтобы они начали использовать свои сильные стороны, и чтобы сильные стороны их, они поверили, что у них есть, и что они могут это вкладывать в других. А потом, чтобы они начали сами других учить, людей других, тоже свои сильные стороны видеть, и вкладывать их, те, которые под ними. Следующий пункт. Мне нужно обязательно искать и изучать, какие у них слабые стороны. И в направлении их слабости я должен делать упор, мое развитие, мою работу с ними, чтобы укрепить их слабости. И как только что я начинаю видеть, что у них что-то выходит, или что-то не выходит в этой слабости их, мы должны начинать передавать, чтобы они эти слабости не передавали других, или чтобы когда они укрепились, чтобы они эту крепость передавали других. Но если я вижу, что не получается у них, тогда я должен делать то, что я сейчас делаю с вами. Видите, что я сейчас делаю? Я пастор первого уровня, да? Но я говорю им, теперь принесите мне, соберите мне ваших лидеров. И я вижу, у них не получается. Я начну их вместе учить со своими второй, третьей категории, чтобы я начинаю усиливать не только его, но я начинаю усиливать второй колено, третьей категории. Вы понимаете, что мы говорим? То есть я должен влиять вниз, смотреть. Следующее. Вам надо обязательно знать не только те, которые за вами идут. Вам надо знать те 12, которые идут за теми, которые за вами идут.
То есть вам надо знать не только с вашей 12, вам надо обязательно знать 12 ваших 12. И влиять на них. Не только остановите работу на свои 12. Нет, вам надо знать их 12. И ободрывать их 12. Усиливать их 12. И даже надо знать 12 тех 12. Пока вы не дойдете до 4-го поколения. Вот так вы можете состояться. И целое поколение, целое дерево от вас выйдет. И вы, даже если вы даже отпадете от Бога, небо будет наполнено уже людьми, которые через вас, и награды определенные уже на небо вас ждет. То есть вы не можете не быть бесплодными после этого. Если человеку, лидеру удается 4 поколения создать, он не может отойти. Он не то, что он не может отойти. Если ему удастся 4 поколения, это не умрет. Вы помните, как Бог говорил, Отец, что я тот, который взыскиваю, я ревнивый Бог, да? Я тот, который воздает грех отца за грех в их потомки до 4-го поколения. И также я ревнивый Бог, который также дает благословение, как бы, что-то подобное, да? Тем, которые, до 1000 родов, те, которые меня послушались. Но наказывает до 4-го рода. Почему? После 4-го рода нельзя его искоренить. То есть Бог должен искоренить это 4-го рода, чтобы грех не продолжался. То есть после 4-го рода нельзя его остановить больше. Вы понимаете, что я говорю? Нет? 4-й род Господь взыскивает. До 4-го рода, потому что тогда только можно искоренить это проклятие. Почему он говорит, что я взыскиваю? Чтобы проклятие не передавалось дальше на следующее поколение. Поэтому если вам удастся создать 4 поколения, как лидер, служителей Божий, ты можешь умереть. Но после тебя 100 лет, 200 лет, 1000 лет будут те последователи, которые будут говорить благодаря одному человеку, благодаря кому-то, благодаря кому-то, моя семья, мои предки, мои родители служат Богу. То есть через 4 поколения вы забиваете корень на истории, вы оставляете отпечатки ваши ноги на истории человечества. Вот почему группа 12, не потому что церкви нужна группа 12, а чтобы ты оставил отпечатки своей жизни, чтобы ты не просто так умер. Вот, допустим, люди, роды, сели умирают, семья, сели умирают, но деревни, сели умирают. Нету гарантии, даже если у тебя будет 20 детей биологически, что они будут через 200 лет. Нету гарантии. Но если ты сможешь воспитывать 4 поколения лидеров, то никто, даже война их не уничтожит. Один от тебя выживет. Потому что 4 поколения 12. Одно поколение 12. Второе поколение 12. Третье поколение 12. Они имеют еще свои 12. Но все. Братья и сестры, я уже себя забеспечивал. Потому что моя жизненная задача, вы знаете в чем? Я хочу создать 15 поколений. Это моя жизненная задача. Не 4 поколения, 15 поколений. Поэтому я тружусь и буду продолжать трудиться, и буду продолжать делать 2 раза в году лидерские, и 2 раза в году пасторские, и буду продолжать учить. Кто хочет, пускай принимает, кто не хочет. Но один хотя бы по одному из 12 состоится поколение. И вот у меня будет 15 вот таких поколений. Поэтому я вас тяну вверх, даю планку вам и надеюсь, что и кто-то из вас тоже поймет вдохновение или веру и захочет быть как свой пастор. И вы просто будете благодарны Богу. Причем вам может быть 70 лет. И вы можете все равно создать 4 поколения. Не за сцену это создается, а через любовь, через общение, через заботу, через то, что мы уже вам говорили. Следующее. Чтобы создать второй, 3, 4 категории, надо убедить людей, последователей своих, что вы отдаете себя им.
Они просто вы рассказываете им историю, или теорию, или проповеди. Пока люди должны в чем-то убедиться, что вы отдаете себя целиком им. Вот только когда, потому что вас уже нету. Допустим, вы учите 12 своих в основном, и вы не каждый день встречаетесь со вторым категорией, третьей категорией, четвертой категорией. И единственное, чтобы они могли продолжать ощущать ваше влияние сможет дойти до третьего, и до четвертого, и до пятого, только по меру того, насколько вы будете жертвовать себя. Они должны увидеть эту жертву. И эта жертва себя должна быть настолько ощутима, что это видно не только ваши 12, оно видно и их 12, и их 12. Они видят, это должно быть настолько самопожертвование. То есть это уже теория не поможет. То есть слова не хватает. Надо жертва любви, конкретно. Надо любить людей. Надо уже конкретно уже отдавать себя людям. Надо уже конкретно дела любви делать. И когда люди видят, что вы жертвуете себя, даже если их лидер покидает, они вас не хотят покидать. Потому что они видят вашу любовь. Следующее. Чтобы создать второй, третий и четвертый уровни лидерства, или поколение, чтобы иметь второе поколение, третье поколение, четвертое поколение. Вы знаете, за счет чего, допустим, дом Романовых, или, почти это исчезло, да? Но есть семьи какие-то сильные, так, за счет чего они выжили? За счет того, что им дают наследство. Так? Вот, дальше. Если вы хотите иметь второй, третий, четвертый уровень, но поколение, вам надо научиться давать людям не просто учение или что-то слово, вам надо научиться давать им владычество, владение, как это называется, как бы наследство. То есть вы должны научиться, вы должны быть мастер в том, чтобы сделать людей хозяевами вашими имениями, как бы наслед. Вы должны научиться раздавать наследство, короче. Допустим, в моем случае, в нашей церкви, кто был в нашей церкви 95, 96, 94 год? Окей. Слушайте сюда, друзья. Тогда у нас была одна только церковь, правда? И одно здание, правда, да? Один пастор. Правильно? Потом, 96 года, мы начали давать, разделять дочерние церкви. И вы знаете, сколько у нас таких дочерних церквей в Киеве сейчас? 34, как минимум. Да? Что это такое? Мы начинаем церковь, даем этим пасторам, иметь эти люди, это твоя церковь, это твои члены. Они имеют регистрацию, кто хочет иметь регистрацию свою. Они имеют свой счет в банке, имеют свое здание, имеют свои лидеры, свой офис, свое название. Все, мы даем им, это же с меня, это бывает, как обычно люди делают. Я пастор. Вы все только должны сидеть на первом, втором ряду. Что я вам скажу, что будете делать, а я должен быть пастор. Но если вы хотите строить надолго, на второе поколение, на третье поколение, на четвертое, вы должны научиться из ваших вещей давать наследство людям. Понимаете, что я говорю? Вот, и эти все дома, которые живут долго, да, Рокфеллеры, да, Буши, почему, за счет чего? Они передают наследство детям и внуки. Допустим, миллионеры, они открывают счет, по им внукам уже наследство делают им, дают им наследство. Слушайте, даешь ли ты наследство кому-то, не только из твоих 12, следующей, второй категории, из 144, они чувствуют, что ты даешь им наследство, что вот, что ты говоришь, вот это твоя земля, вот, наши, вот это твоя земля, наши. И люди думают, что я дурак. Пастора, даже наши, которые думают, что пастор далек, он просто, слишком либеральный, слишком мягкий, пастор слишком, доверчивый, слишком... Особенно другие вообще так думают, что он еще не знает украинского народа. Они все убегут от него, его покинут, и у него ничего не останется. Но это они так думают. Даже если они все убегут от меня, и от меня ничего не останется, они уже не смогут отрицать, что от меня вышли.
потому что я в них живут, моя гены, мое дыхание в них дышит. Вы понимаете, что я говорю? То есть из этого вещи, из истории не могут. То есть они уже есть владение. No. То есть даже если я умру, даже если я отпаду от Бога, это уже не остановится. Потому что они все, а если они не могут, их нельзя остановить уже. Вы понимаете, что я имею в виду? Наследство. Научите давать людям наследство. Не жадничайте, да? И не тяните одеяло на себе. Не стройте свое царство. Научите разделять царство как наследство вашим детям. Это потом, сегодня может не дать плюсы, какие-то видимые, но завтра оно даст вам наследство, но годы, как бы поколение. Даст вам поколение. Поколение. Понимаете меня? Это то, что Иисус делал. Следующее. Нужно вдохновлять всех ваших последователей, чтобы они поверили, что успех реальный для них. Реальный. Надо дух успеха передавать людям. Надо дать людям поверить в успех. Что не только пастор Санди может быть успешный, и ты можешь быть успешный. Не только мое видение ты строишь. Нет, это я здесь, чтобы тебе помочь свое видение строить. Не ты не на меня работаешь. Нет, на себя работаешь. Вы понимаете, что я говорю? Ты будешь великим. Ты будешь главой, не хвостом. Ты будешь первый, а не последний. Вот должен быть такой настрой у вас, вашим людям. Дайте им успех. Дайте им поверить в успех. Дайте им стремиться к успеху. И созидайте это для них. Давайте им книги. Давайте им перспективы. Давайте им материалы. Это как пастор Виталий делает. Здесь, в Центральной Церкви. Он самый плодородный из наших всех пасторей. Он всех своих людей поднимает. Не то ли бизнес их поднимает и ставит, то ли пастор церкви созидает из них. За последние 2 года сколько церквей твоя ветка открыла? А? Вот, за последние 2 года он уже из своей ветки уже 10 церквей открыл. Только от него. И второй, кто такой же плодородный у нас, это пастор Наташа. За последние 2 года она открыла 26 церквей. Или сколько там? Или 26, или 29 открыла. И дает наследство. Даже если Потапаева умрет сегодня, уже его работа нельзя умереть. Если даже в Киеве церковь закроется, оно не закроется в 20 городах. И точка по всему миру. Что ты даешь своим? Послушай меня. Следующее. Как это делать? Как мне это вам сказать? Лучше, друзья, лучше обучать 10 человек, чтобы они сделали работу, чем самому делать работу 10 людей. Непонятно? Еще раз скажу. Лучше обучать, тратить время, тратить терпение, долго терпение, допускать, чтобы они допускали ошибки, чтобы они неправильно делали, терпеть, сопли и так далее. Но вот лучше терпеть и ждать, и мучиться, чтобы обучать 10 человек, чтобы они сделали работу, или разные 10 работу, чем один делать всю эту работу вместо 10. Допустим, в Киеве я мог бы сам быть пастором в церкви. Просто делать помазание каждое воскресенье. Все люди будут ездить, все равно хотят пастором Sunday встретиться. И будем шуметь. Но вот, если я умру, так все разойдутся вот так. Но лучше, чтобы вот обучать 30 пасторей или 100 пасторей. Пускай они делают работу, которую я бы один делал.
Зато я знаю, что если меня не станет, они уже знают, как его делать. И 10 их. И даже если еще 10 еще убьют, еще все равно будет продолжать другие 10, которые продолжат. Понимаете, о чем я говорю? Или не совсем понятно? И поймите это. Главное, не чтобы вы выполнили задачи. Вы не важны. Великие лидеры всегда стараются делать себя ненужными. Они сводят свой рук на нуль, чтобы их люди могли состояться. Потому что они понимают, что важно, чтобы что-то жило после них, а не что они могут сами делать. Понятно нам или нет? Если понятно, дальше. Есть принцип, который говорится так. Люди делают не что они слышат, а что они видят. Люди повторяют, вернее, лучше вот так сказать. Люди повторяют не то, что они слышат. Допустим, мы думаем, давай набери. Но люди не наберут, пока они не увидят, как ты это делаешь. Люди повторяют, делают не то, что они слышат, то, что им говорят делать, а они делают, что они видят. Следовательно, успешны ли вы будете в том, чтобы понимать второе поколение, третье и четвертое, будет зависеть от одного обстоятельства. Люди ваши видят ли они, как вы поднимаете других людей. Если они будут видеть, как вы работаете, как вы трудитесь, как вы изжимаетесь, изнашиваетесь и страшиваете себя в том, чтобы поднимать других, чтобы другие состоялись. Вот они будут делать только то, что они видят. Не то, что вы им говорите, кричите на них, и обижаетесь на них. Ничего не будет двигаться и все. Если вы хотите, вот, чтобы ваши люди что-то начинали делать, начните показывать им на практике. Не показной. Просто начните жить такую жизнь, которой можно будет, например, подражать. Если вы хотите, чтобы ваши группы росли побыстрее, значит, люди ваши должны видеть, что вы быстро двигаетесь. Вот, допустим, ваша скорость определяет, какая скорость будет у ваших людей. Значит, если у вас ваша скорость, это как черепаха. Черепахная скорость у вас. А вы хотите, чтобы у ваших людей были кроликовая скорость, не получится. Они будут делать не то, что вы говорите им, что будете иметь кроликовая скорость, а они будут делать то, что они видят, что у вас сама черепаховая скорость. Люди делают не то, что они слышат, а то, что они видят. Следующее. Мы часто думаем о себе, как мы себя чувствуем. Да? Я думаю, я могу что-то делать, потому что я так чувствую. Я себя знаю. Я знаю, что я могу делать и так далее. Но вы знаете, как другие нас судят? Ты можешь судить себя вообще как хочешь. Можешь судить себя как хочешь. Но вот все люди, и ваши, которые под вами, и те, которые под ними, и те, которые под вами, и те, которые вообще вас видят, будут судить вас. И вообще всех нас судят только по одному. Судят нас потому, что мы уже с вами сделали. Вот, ты построил церковь 1000 человек. Уважаемый пастор, а ты построил церковь только 100 человек. Вот ты будешь знать все принципы. Вот ты все уже знаешь. Вот ты знаешь, что ты умнее его. Допустим, какой-то пастор пятидесятник или баптист. Да? Пришел. А ты на него смотришь. А что он знает?
Я все равно больше не знаю. Я все равно все уже понимаю. Хорошо. Как ты можешь думать, что хочешь. Но если у него 10 тысяч человек у себя в церкви, а у тебя только 100 человек, и ты уже говоришь, я больше не знаю, а он никто. Пойдите в городскую администрацию, посмотрим, кого они будут уважать. Или пойди на улицу, или к журналистам. Люди будут уважать того, кто уже что-то сделал. То есть нас воспринимают, друзья, не потому, что сколько мы знаем, не потому, сколько мы можем рассказывать, не потому, сколько мы можем о себе думать, не по какой мечте мы строим, а потому, что мы уже конкретно сделали. Так же ваши люди. По вашим результатам. Даже Иисус это уже сказал. Вас буду знать по вашим что? Плодам. Следующее. Так что приводите примеры, приносите плода, чтобы за вами могли следовать за людьми. И то же самое воспитывайте ваших людей, что плоды нужны. Плоды нужны. Евангелие от Иоанна, 15 глава. Следующее. Большинство людей и лидеров совершают одну ошибку. То же самое. Мы стараемся взращивать лидеров через учение. Но это неправильно. Так не получается. Лидеры второй, третий, четвертое поколение на самом деле взращиваются через, когда мы доказываем им, настолько мы искренне о них заботимся. Если они могут в нас поверить, что да, он обо мне заботится, он меня любит, он за меня переживает. То есть на самом деле люди воспринимают не сколько мы учим их, а люди воспринимают наши доказательства о их судьбе, о их жизни, о их, что мы турбуемся, да? О них. То не только о ведении мы переживаем, не только о церкви или о задачах какие-то, а что мы о них думаем. Когда мы сможем убедить людей в этом, они подключаются, потому что они знают, что это моя судьба тоже. Это тоже моя судьба. Это он обо мне так переживает. Это за меня он так. Тогда он может что-то делать. Понятно или нет? Последний. Настоящий лидер, в четвертой категории, это люди, которые ищут возможность. Они не ждут возможности, они не ожидают возможности, они ищут возможности вкладывать в других. В метро они готовы тебя вкладывать. На улице они готовы с тобой работать. Но по телефону готовы с тобой работать. В церкви с тобой готовы работать. Они ищут эту возможность. Они не ждут. Они готовы вовремя и не вовремя вкладывать в людей. Они готовы все время, потому что они этим живут. Они дышат этим, чтобы через них люди состоялись. И поэтому у них нет графиков, что у меня вот только по субботам домашняя группа, или у меня только по вторникам домашняя группа. Они группу ведут каждый день, они готовы каждый день рассказывать, они готовы каждую минуту рассказывать. Поэтому у них и получается.